Метод добычи называется гидравлический удар. Он включает в себя введение воды, насыщенной смесью химических веществ, на глубину до 2500 метров. Этот удар похож на небольшое землетрясение. Огромное давление разрывает пласт и высвобождает газы. Для создания удара нужен специальный буровой раствор. Смесь из более чем 596 химических веществ, от труднопроизносимых до неизвестных. Частицы осели, но теперь это похоже на нашу воду. И это течет из-под крана. Это правда. Надпись. Не пейте эту воду. Я видел искры. Сейчас, еще несколько секунд. whoa jesus